Маленький Йорк прилетел на Канары однажды. Лег на песочек, глядит с интересом на волны. В Африке жарко, слоны здесь страдают от жажды. Йорк отдыхает, счастливый, веселый, довольный. Раньше гулял пес по городу или по парку, а вот решил посмотреть и на дальние страны. Слышал, что есть острова, где зимой тоже жарко. Сел в самолет, у собак свои могут быть планы. Кепку одел, чтобы солнце не грело макушку. Волны бегут в небосвод, ослепительно чистый. Рядом шумит океан, есть вкусняшки, игрушки. Маленький Йорк стал теперь настоящим туристом. Понравилось? Поставь лайк и подпишись на мой канал.